Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина, и наши тяжелые времена в разгаре. Хочу сразу сказать о переводах, друзья. Сбербанк не дает возможность переводить суммы свыше 8 000. А как их не хватает, таких сумм? Присылают отправителю вот такое оповещение, что, мол, вы отправляете деньги мошенникам, что вам надо еще раз подумать, переосмыслить и не совершать ошибок, и блокируют на час или на день карту отправителя, чтобы человек успел вздрогнуть и подумать, а может и правда мошенники. Таким образом, я недополучаю те благотворительные деньги, которые люди хотели бы отправить, но не могут. Конечно, можно было бы отправить через другой банк или раздробить сумму на несколько, но не у всех хватает сил, терпения, а некоторые вздрагивают и начинают бояться, а может и правда мошенники. Люди, не ведитесь на эти сообщения. Вы давно знаете, чем я занимаюсь и сколько жизней спасено за эти 9 лет. Их тысячи. Находите возможность отправить свою помощь. Не бойтесь этих сообщений. А если новички, то ознакомьтесь с нашим каналом, и вы сами убедитесь, что нет мошенничества в спасении этих гонимых, никому теперь не нужных сотен и тысяч животных. Без вас я не справлюсь. Без вас они окажутся на улице. Это не муниципальный приют. И живут они только благодаря вашей помощи, на ваши пожертвования, которых все меньше и меньше. Друзья, немного о кошках, о которых рассказывала недавно в ролике. Благодаря вашей помощи смогли отправить 3 самолетами 14 хвостов, 7 котят и 7 кошек. Оплатила первый месяц их содержания и корм в Питере. Оплатила вакцины в Якутске и некоторых стерилизовали. Вы видите разницу, какими их находили, тощими, напуганными, замерзшими в январе, феврале, в марте. Их приводили в чувство, прививали, стерилизовали. И вот они в Питере. В Питере уже прошла фотосессия. Кошки все благодарные. Кто-то еще стрессует от перелетов, а кто-то уже играет. Работа по ним продолжается в Питере, в надежных руках передержки. Вот такой нелегкий поэтапный труд нескольких людей. Друзья, спасибо, кто помогает, кто помог кошачьей теме. Но у нас еще остаются в Якутске кошки. Мы также ждем со дня на день самолеты, ждем пассажиров. И нам надо доотправить остальных кошек. Друзья, помогайте, пожалуйста. Из спасенных за зиму остаются еще примерно 20 кошек в Якутске в ожидании вылета. И на них тоже нужна помощь. Они уже привиты. Некоторых предстоит кастрировать и на самолет. На это тоже прошу помощи. Пожалуйста, помогайте. Не забывайте про кошек. Они тоже хотят жить. И без нас они не спасутся. Друзья, теперь об Алиске, о которой вам рассказывала месяц назад, которую обследовали, проводили КТ, у которой шишка на мордочке, в носу. КТ показала предположительно венсаркому. Вариантов для лечения минимум, и мы решили его использовать. Как мы помним, венсаркома слизистых лечится. И вот у нас уже 4 капельницы позади, 4 химии винкристином. Вы знаете, улучшение налицо. Уже спала опухоль мягких тканей, не нарывает, не гноится, уже легче дышит. Не загадываю точно, а просто идем вперед и верим, что все будет хорошо, и мы справимся. Мы не раз побеждали это заболевание. Только, как всегда, нам нужна финансовая поддержка, так как и химия, и контроль анализов, а это все подконтрольно, еженедельно стоит денег. Друзья, если нет денег, лечение нельзя остановить, то совсем тяжко. И я в панике. Как хочется не загубить когда-то спасенную с золотым характером, позитивную, добрую девчушку. Ей всего-то 17 килограмм и возраст 4 года. Помогите, не бросайте нас на полпути. Мы очень хотим победить это заболевание, и мы все для этого делаем. Помогите ей.
Друзья, у меня просто лазарет из собак, и все одновременно. Вы помните, также ранее рассказывала вам о собачке Кэти, которую спасли с улицы Астрахани после стерилизации в отлове. После некачественной стерилизации спустя время началось воспаление, гниение внутренних органов. Пришлось удалять даже почку. Мочеточники в спайках. Если бы ее не спасли, в любом случае она погибла бы или от яда, или от перитонита и воспаления всей брюшины. Операция была тяжелой, аж 4 часа. Считаю, что она чудом выжила. Но это еще не все. Ее организм отторгает шовный материал, а это не только швы наружные, но и внутренние. Поэтому, находясь на передержке, мы постоянно ездим на контроль к хирургу и на УЗИ. Врачи пытаются решить вопрос, чтобы не началось внутреннее воспаление и не пришлось прибегать снова к хирургическому вмешательству и снова антибиотики. Друзья, это просто какой-то рок. Это, это же все деньги. Я не справляюсь без вас. Помогите, пожалуйста, и Кэти тоже. Но они же не виноваты. Неужели мы так бессильны в этой войне против собак? Неужели нам не спасти уже спасенных? Друзья, пожалуйста, помогайте. И еще, друзья, одна собака с тяжелой операцией – это Феня. О ней тоже рассказывала. Врач сказал, что жизнь ее шла на часы. Если бы мы обратились хоть на день позже, был бы перитонит. Это гной по всей брюшине, и выживают после этого редко. Но успели. Хотя мутная жидкость в брюшной полости уже начиналась. На операции это увидели. Но успели, промыли. Неделю пробыла в стационаре. Строгий контроль. И еще мастит начинался, и лекарство необходимое искали. Его не было в наличии. Все одно к одному. Теперь нас выписали из стационара, но мы снова записаны на УЗИ, которое предстоит ежемесячно пока проводить. В общем, все непросто. Спасение не дается легко. И сейчас от этого еще тяжелее. Сборы упали в сотни раз. Банки пугают людей, что мы мошенники. А я просто хочу не дать им умереть. Даже если эту работу за кадром мало кто видит, а уж банкам тем более наплевать на каких-то собак, которых и так приговорили к смерти. Одно к одному. Друзья, если мы вместе, то помогайте. Если нет, то будут уходить один за другим. Я не Бог и не всесильна. К слову скажу, что каждая операция каждой собаки обходится в 28-35 тысяч. Неделя стационара каждой собаки порядка 30 тысяч. КТ 30 тысяч. Химия или приемы у врачей и УЗИ по 4-5 тысяч. Чеки все есть. Могу показать, разместить. Где брать на все деньги? На что покупать корм?